Подожди. Там что там? Что там? Доця. Вот эти? Штучка. Вот это. А что это такое? Что это такое? Папина игрушка. Папина игрушка? А это затылка такая. А ты тебе? Так. А ты что это? Це лопать треба. Что это? Стекло. Запасное? Запасное стекло. А це що это? Щетка, молоток. А что он нашел, почему стучать? Ручка. Маски. А це що? Яєчко? Розетка, розетка. А це що это? Це що это такое? Кабель. Кабель. Длина. Не вижу. Длина. Длина. Примерно 2 метра. Плюс-минус. Самопал. А це що це за копочка? А це що? Матовый экранчик. А це? Регулятор. Тока. А це що? Що це називається? Сзади вентилятор и кнопка питания. Копка? Це яка копка? Удобный короткий ремешок. И чемоданчик. Все? Вот весь набор. Угу. Удачи мне. В твоих начинаниях.